Аускультация сердца. Первая точка аускультации — область верхушечного толчка, место выслушивания митрального клапана. Вторая точка аускультации у мечевидного отростка, место выслушивания трехстворчатого клапана. Третья точка аускультации — второе межреберье справа у грудины, место выслушивания клапана аорты. Четвертая точка аускультации — второе межреберье слева у грудины, место выслушивания клапана легочной артерии. Пятая дополнительная точка аускультации по третьему-четвертому межреберью у левого края грудины, место дополнительного выслушивания клапана аорты и место наиболее часто выслушивания